Что, заново, да? Да. Добрый день, меня зовут Алена, и это мой канал про Изору, где я неоднократно рассказываю, как сэкономить на покупке лекарств в аптеке, при этом не сэкономить на своем здоровье. Сегодня поговорим о кашле. Кашель бывает двух сортов и видов. Первое – это простудный кашель, который бывает у нас продуктивный, непродуктивный. В теории это мокрый и сухой. Также бывает кашель курильщиков, кашель простудный, кашель астматический, аллергический и тому подобное. На самом деле в аптеке существуют препараты, которые у нас бронхи расширяют, которые у нас муколитики, это отхаркивающие средства, и также есть препараты, которые противокашлевые, которые блокируют кашлевой центр в мозгу. Мы берем самый распространенный кашель, это кашель при простуде. Как правило, начинается он с сухого кашля, дальше переходит в мокрый. Что это значит? У нас начинается першение в горле, мы начинаем кашлять. Чем больше мы кашляем непродуктивным кашлем, то есть где у нас не отделяется мокрота, тем у нас больше раздражается в головном мозге кашлевые рецепторы, тем больше и чаще мы начинаем кашлять. Такой кашель рекомендуют гасить, принимать противокашлевые препараты. Если же у нас мокрый кашель, у нас отходит мокрота, тяжело отходит, например, мы 10 раз кашлянули, и 2 раза из этих 10 у нас была мокрота, то есть что-то у нас отошло с кашлем, надеюсь, не легкие, то тогда это считается мокрый кашель, и тогда используются, как правило, комбинированные препараты для лечения кашля. Лечим кашель – это симптоматическое лечение. Если мы говорим о мокром кашле, то здесь отхаркивающие препараты, которые снижают поверхностное натяжение у нас в легких, которые разжижают мокроту, улучшают ее отхождение, уменьшают ее вязкость, увеличивают ее продукцию. У нас в легких существуют бронхи. Бронхи имеют по своей структуре схожи на гроздь винограда альвеолы. Это такие маленькие пузырики, в которых у нас и идет, собственно, газообмен. В этих пузыриках есть вещество, называется сурфактант. Когда мы с вами заболеваем, у нас бронхи начинают заполняться жидкостью, которая тяжело отходит. Грубо говоря, воспалительный элемент – гной. Если мы с вами не пользуемся препаратами от кашля, у нас тяжело организму порой справиться с этой слизью, тяжело ее вывести. Особенно кашель, как правило, переносит все на ногах, то есть никто дома не сидит. Здесь идут на помощь организму препараты, которые обладают вот как раз вот этим разжижением мокроты и помогают ее отхождению. Это муколитики называются препараты. Выпускаются препараты что в таблетках, что в сиропе, что в постилках. Смысл действия один, он системный. Неважно, как вы принимаете этот препарат, будет действовать на уровне всего нашего с вами организма. Кому нравится с детства пить сиропы, пьют сиропы. Кому нравится выпить таблетку, запить ее водой, чтобы не чувствовать этот противный вкус сиропов, на мой взгляд, принимают таблетки. Компании извратились, выпускают шипучие таблетки, пакеты, растворять, которые необходимы в воде, сиропы сладкие, сиропы с ароматизаторами, вкусовыми различными предпочтениями, таблетки обычные покрытые оболочкой, таблетки для рассасывания, постилки, которые как карамельки, то есть что угодно на любой цвет и вкус и бюджет. Что мы выбираем? Это индивидуально, кому что больше идет. Кто-то с детства привык принимать этот амброксол, например. Кто-то хочет извратиться, сходил к врачу, доктор ему выписал, например, флуифорт именно в пакетах, которые не содержат сахара, который безопасен в отношении повышенного индекса массы тела, сахарного диабета. Смысл действия один. Основные действующие вещества в муколитиках – это амброксол, это карбоцистеин, ацетилцистеин. Смысл действия один, названия разные поколения, кто-то работает намного эффективнее, кто-то работает более длительно, но в основном это 6-8 часов, когда у нас начинает действовать препарат. Если мы говорим, например, об амброксоле, есть препараты лазолван, есть амброкексал, флавомет и тому подобное. Названий много, действующее вещество одно. Что он делает? Он таки разжижает нашу мокроту, улучшает ее отхождение, уменьшает ее вязкость. И если кто-то хочет себя побаловать, он может попринимать такие препараты, как АЦЦ, где у нас содержится уже ацетилцистеин. У АЦЦ также много аналогов, самый распространенный это флуимуцил. Стоит доступнее, действующее вещество тоже.
Здесь еще игра такая у компании. У нас есть списки обязательных применения препаратов, жизненно важный перечень препаратов. На них государство регламентирует наценку. Также есть препараты, на которые государство не регламентирует наценку. Тут уже производитель, за какую цену он поставил, за какую ее купит, такую он будет держать на рынке. Если мы говорим об АТЦ, есть пакеты по 600 мг. Стоимость где-то 130 рублей. И есть шипучие таблетки по 600 мг, стоимость в районе 300 рублей. Разница в 2 раза, смысл действия один. Единственная, таблетку вам красиво кинуть в стакан, она у вас начнет шипеть, она начнет так булькать, и быстро она будет диспергироваться и образовывать раствор. Если мы говорим о пакетике, пакетик надо вскрыть, высыпать и размешать ложкой. То есть тут за счет механического, наверное, нашего участия цена как бы и доступнее для потребителя. Если мы говорим с вами о карбоцистине, то здесь у нас флуорфорд, бронхобоз и тому подобное. Также сиропы, капсулы, таблетки, пакеты. Но на своей практике, что амброксол, что карбоцистин действуют на мне одинаково. Был у нас прекрасный препарат Кадилак, который содержал в себе кадеин. Это вещество, которое блокирует кашлевой центр. Я являюсь курильщиком. У меня простуда начинается всегда с сухого мучительного кашля. Такой лающий кашель, когда ты кашляешь дальше, чем видишь, и не можешь спать. Кашлять непродуктивным кашлем, когда у нас не отделяется мокрота, не рекомендуется. Почему? У нас идет надрыв наших слизистых, у нас лопаются капилляры, у нас течет кровь. Ну, это так грубо, но действительно это так. И за счет гравитации наша кровь стекает обратно в альвеолы, обратно в бронхи, где она бродит, ходит, кипит, бурлит и гниет. Мы опять провоцируем воспалительный процесс. Поэтому, чтобы улучшить свою жизнь, чтобы не кашлять направо и налево, чтобы не мучиться, чтобы не мучить свой организм, придумали препараты, так называемые противокашлевые. Основное действующее вещество таких препаратов – это бутамират. Он существует также под разными торговыми наименованиями, выпускается в сиропах и в таблетках, стоимость также различна, причем на российской компании стоимость не всегда будет ниже, чем у заграничной, как ни парадоксально это бы и звучало. Если мы говорим о сиропе, сейчас это Кадилак Нео, чистый спирт, пить его невозможно. Если мы говорим о более таком сладеньком препарате, это синекот, ванильный вкус. Цена в 2 раза минимум у него будет выше, но пить его приятнее. Если мы видим, что у нас идет мокрота, но также нас преследует сухой кашель, мы можем с вами извратиться и принимать комбинированные препараты, которые и помогают отходить мокроте и убирают непродуктивный кашель. Хороший пример для себя я открыла – это препарат стоптусин в таблетках. Содержит в себе 2 действующих вещества, принимается по 1 таблетке 3 раза в день, вообще прекрасно. Цена доступная, до 200 рублей во всех аптеках есть. Прям вот счастье. Не все о нем знают и любят часто извращаться, например, как после ночи, когда у нас организм лежал в горизонтальном положении, мы встали, у нас начинается мокрый кашель, это естественно, у нас начинается отхождение этой мокроты, мы утром покашляли, вечером у нас уже сухой кашель. То есть, если у нас в первой половине дня отходит эта мокрота, которая у нас накопилась за ночь, то ко второй половине дня у нас преимущественно сухой непродуктивный кашель. Можно применять комбинированные препараты, как я уже сказала. Можно применять 2 вида препарата. С утра и в обед мы пьем муколитик. К ночи, чтобы спать спокойно, мы можем принять спустя 6-8 часов уже препарат противокашлевой. Это важно, чтобы у нас уже вывелся из организма муколитик. Только тогда мы можем принимать с вами препараты нового механизма действия. Иначе у нас будет смешанная терапия, и наш организм просто не поймет, что мы от него хотим. Мы тут и провоцируем кашель, чтобы у нас мокрота отходила, и тут же его гасим, реакция выйдет просто на нет, а то и побочка полезет. Тут тоже индивидуально, лучше консультироваться с врачом. Доктор уже заранее видит такой кашель, уже у него есть отработанная схема на типичную картину пациента, и он уже назначает такую комбитерапию с 2 лекарственными препаратами. Также
хочу обратить внимание на эфедрин, на кодеин, на различные препараты, которые у нас сейчас стали строго рецептурного бланка. Были у нас на рынке они без рецепта, отпускались в аптеке. Сейчас они стали по рецепту. Доктор не всегда заморачивается, выписывает рецепт. Но на тот момент, когда я еще училась в школе, я принимала этот Кадилак с кодеином. Это было счастье. То есть у меня сухой кашель меня не мучил никогда. Сейчас вот Стоптусин на моей практике прекрасно работает. Как правило, врачи пугают тем, что если мы не лечим сами кашель, могут быть тяжелые последствия. Не всегда эти тяжелые последствия у нас проявляются, организм у нас крепкий, легкие у нас вообще каждые 3 года обновляются. Здесь мы можем прислушиваться к мнению врача, не запускать кашель, я рекомендую все-таки лечение, но в здравом уме, не так, что у нас уже остаточный кашель, мы все продолжаем покупать различные формы препаратов, и все их есть горстями, а наш организм может сработать так, что он перезапустить эту систему, и вы уже будете кашлять от того, что вы принимаете этот препарат. На этом все, что я хотела вам рассказать. Спасибо вам за внимание, здоровья вам и вашим близким. Подписывайтесь и жду ваших комментариев.